Добрі. Щиро просимо до Господи, раді вас у вас, раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати. Чарівний день на всіх обличчях очі від радищі горять, Цікаво всім, що зараз буде, про що сьогодні говорять. А говорять про те, що сьогодні в школі свято, свято сильних, сміливих, спритних разом на порзіна в одну громаду. Тобі на славу Україно! Ми любимо сонце і квіти, ми роду козацької діти. Землі української цвіт, в яку б не пішли ми дорогу, ти після над нами злітай, крокуючи гордо і внову, ми славимо рідний наш край. Ой у полі розквітає квітка червоненька, а я собі виростаю, файна молоденька. В мене очі, як у мами, очі волошкові. І сорочка вишивана, на щастя на полю. Вася, иду ба молодого прихлевывася. Ты сивае соловейка досвита, ночки. Буду Радість, щастя і мир, немов ріки, весняні води, під покривалом твоїх крил племена дружать і народи. На ґрунті дружби із багань фонтаном б'ють джерела чисті і п'ють воду без вагань у немішні і мускулисті Тож на вистах твоє ім'я у місті, в чомі, на наметі. О спорт, Мы-мы и, и надбаня и всех народов на планете. Кто дружит со спортом, тот весел, здоров, ему не страшны испытания. И нет преград у него на пути за воевание медалей. Быть здоровым и красивым спорт нам помогает, закаляет, тренирует, устали не знает. А спорта настроение повышается и внешний вид бесспорно улучшается. Итак, дорогие ребята, сегодня мы с вами собрались здесь для того, чтобы провести вместе для пользы духа, тела для нашего настроения День здоровья. Все готовы для принятия участия в соревнованиях? Да! Болельщики готовы? Да! А теперь проведем перекличку наших команд. Команда 5А готова! Да! Команда 5 Б готова! Команда! В готова? Команда 6 А готова? Команда 6 Б готова? Команда 6 В готова? Команда 7 А готова? Команда 7 Б готова? Команда 7 Б готова? Да! Команда 7 Б готова? 8 -го а да! Команда 8А -го готова! Да! Команда 8Б -го а готова! Да! Команда 9А -го готова! Да! Команда 9Б -го готова! Команда 9В готова! Судьи на станциях готовы! Да! Преподаватели готовы! Еще раз болельщики готовы да! замечательно прослушайте пожалуйста программу наших соревнований вы будете судьи куда вы подождите еще нет не все сегодня вы будете соревноваться команды на разных станциях болельщики будут активно за вас болеть вам нужно будет быть очень внимательными, как на туристическом ориентировании. Искать станцию, где вы будете выполнять различные задания. В конце нашего э, торжественного открытия каждый капитан команды получит маршрутный лист, и, соответственно, этому листу будете искать станции, где будете выполнять разные задания. Станции будут следующие. Попады в цель возле тира. Выбей цель тоже возле тира. Будут проводиться вам показательные э, выступления и, скажем так, э, вы будете принимать участие в конкурсе на ПНИ на МЭД, то есть э, э, разложи палатку. Исторический конкурс будет проходить там, где и конкурс шашек и шахмат, в здании, где проводятся у вас труды. Дальше. Конкурс ⁇ Поймай рыбку ⁇ будет проводиться здесь возле школы. Конкурс ⁇ Богатыри ⁇ будет проводиться на зеленой площадке за гимнастическим бревном. Конкурс ⁇ Прыжки на скакалке ⁇ Будете искать, где будет проводиться. Дальше ⁇ Эстафета ⁇ будет проводиться на нашей беговой дорожке. Конкурс ⁇ Прыгунок ⁇ Будет проводиться, это прыжки в длину с места, будет проводиться рядом, параллельно с эстафетой. Конкурс перетягивания каната будет проводиться возле футбольного поля. Конкурс «Украинская песня» и «Знания украинских свят» будет проводиться в зеленом оазисе нашего школьного двора. Перед тем, как змагатися, варто хоть виленку своим языком перед поединком. хочешь быть здоров, постарайся позабыть про докторов. Отдай холодная, плевайся, если хочешь быть. i Партизаны, молодые партизаны, и, и все Желаем всем удачи и побед. Ребята получили массу позитива. Попрошу классов подойти капитанов команды получить маршрутные листы. Пятый А класс, Пятый В, пятый Б класс. Пятый В класс. 5 Шестой клас Шестой беклас. Шестой веклас. Шестий бек. Сідьмой аклас. Седьмой пеклас. Седьмой клас Восьмой А класс. Восьмой Б. И девятые классы. Восьмой А, Б и В. Девятый класс. Девятый Б. Девятый В. Ребята, желаю вам удачно пройти этот маршрут и в конце остаться с массу позитива. Желаем всем удачи. И настроение.